Девушка бежала по ночному лесу. Желтая луна выхватывала ее меж стволов вековых сосен и елей. Порванные джинсы, короткие темные волосы, лицо в крови и безумный ужас в глазах. Девушка бежала по лесу, а за ней бежал волк. Желтая луна отражалась в его глазах, серебрила бурый мех и сверкала в окровавленных клыках. Волк не гнался за девушкой, он загонял. Девушка бежала по лесу, а за ней бежал волк. А за волком, в глубоких тенях, меж ветвей, не спеша следовал еще один участник ночной гонки. Желтоглазая луна старательно избегала смотреть на него. Девушка добежала до опушки леса, выскочила на поляну и замерла, как вкопанная. Полный ужаса и отчаяния крик вырвался из ее груди, и даже луна вздрогнула в недосягаемой вышине. Девушка стояла на опушке, а за ее спиной стоял волк. Огромный, косматый, клыкастый. Такой, как и дюжина его сородичей, что поджидали на поляне. И в лунных лучах их клыки казались серебряными. Девушка, окруженная волками, стояла на опушке, вытерев слезы и сужав кулаки. Волки не спеша сужали кольцо вокруг нее, а с небес на это смотрели побагровевшая луна и улыбающийся незнакомец. Девушка продолжала стоять на опушке и смотреть на волков, которые зачем-то встали на задние лапы, хором завыли на луну, а потом внезапно умерли. В небе бледная луна старательно пряталась за густые тучи. Ее верные слуги пали в неравном бою с чудовищем, что пришло из древних легенд, и теперь забавлялась, гоняясь по лесу за оборотнями и их кровью в миг триумфа. Девушка сидела на опушке в окружении чертовой дюжины мертвых оборотней и смеялась. По ее щекам текли слезы, но она никак не могла прекратить смеяться. Высоко в потемневшем от туч небе парила огромная летучая мышь. Ее переполняла сила, только что отобранная у молодых и наивных лесных любителей человечины. А если тебе понравилось это видео, либо же мой голос, не забудь поставить лайк и подписаться. Ну а в случае, если хочешь смотреть новые видео первым, не забудь про колокольчик. Всем удачи и пока-пока!